Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики моего канала. Сегодня с вами я, Гладиатор, и мы с вами проходим сегодня игру Assassin's Creed Rogue, что в переводе с английского Не означает обращай «изгой». свой клинок Очень интересная против часть получилась у невинных. Ubisoft, с интересной Прячься сюжетной на линией. виду. Скажу, что данную игру я уже начал Никогда проходить не подводи месяц назад, братство прошел ее ассасинов. до 50% синхронизации, Это но по просьбе основные своих догмы коллег Трека. решил выложить Это прохождение правила, воспоминаний по которым я на жил. 100% синхронизации. Многих Когда интересует, я как был проходить молод, те или иные дополнительные начиналась задачи, семилетняя миссии. война. Ну что ж, я решил помочь Если в бы этом я коллегам только знал, и что записать готовила свой мне судьба, обзор прохождения данной игры. какую цену Нас ждет заплачу. интересный герой, зовут его Меня зовут Шей Шей Патрик Кормак. Патрик Кормак. Вот как все было, и мы вместе с этим Вот персонажем как всё вместе было. начинаем сейчас играть. Как вы видите, у нас достаточно красивая графика, Ubisoft старались на славу, прекрасный мир игровой. Механика у нас ничем не изменилась с предыдущих частей. Мы видим все тот же красивый паркур в исполнении главного героя. Наша главная задача сейчас убить ассасина, но скажу, что данный герой, злодей, Сейчас хотя бы дров на самом деле заготовь. не злодей. Это наш напарник и, наверное, скорее всего, наставник, которого зовут Лайв. Сейчас мы с вами увидим небольшой ролик в исполнении двух персонажей. Признай, я почти тебя достал. Почти это ничто, Шей. Да и к тому же, это удача. Удача — это миф. Лаем. Так вот, почему ты вечно попадаешь в передряги. А скажи-ка, как ты из них выбираешься? Ну, знаешь, из огня да в полымя. Пора Ну что ж, мы с вами продолжаем. Мы только что услышали с вами тревожные залпы орудий. И мы сейчас с вами поспешим на помощь нашим быстрее. коллегам. Похоже, у капитана и его команды неприятности. Как странно, на встрече с контрабандистом. Как вы уже могли заметить, в левом нижнем углу у нас находится И все же, мини-карта. почему ты не можешь И на ней рассказать, вы зачем мы можете не здесь? видеть Шевалье считает, тебе каких-то не стоит. дополнительных бонусов. Думал, мы И друзья, Лаем? сундучков, Друзья. который Ну, уже это открыт. да. Напоминаю, что данную игру я уже начал проходить. Прошел ее наполовину, 50% у меня прохождения общего. Но по, как говорится, требованиям трудящихся я решил пройти Что, не успеваешь? что ли? полностью За все тобой смотрю, воспоминания чтобы не на споткнулся, не дай 100% бог. синхронизации. Сейчас мы с вами доберемся до следующего пункта и познакомимся со следующим персонажем, нашим наставником. Какого черта? Где вас двоих носило? Мы охотились. Что случилось? На моих людей напали английские псы. О, капитан Жозеф. Помнится мне, вы грозились перебить их одной левой. Капитан Луи и Жозеф Готье, шевалье де ла Верендри. Решил, что тренировки сделают из тебя настоящего ассасина? Осознаешь, что это значит? На тебя возложено бремя великих древних традиций. Наставника должно слушаться беспрекословно, иначе нам не освободить человечество. Красивые слова, шевалье. Но я не чувствую себя свободным. Зато станешь мудрее. Так, ну что ж, друзья, мы с вами продолжаем знакомиться с механикой игры. Сейчас нам нужно пройти испытание по бою. Ты Ну, тут безответственный все достаточно нахал. просто. Левый клик мыши — это непосредственно удар, будь это рука или какая-нибудь сабля, не столь важно. Все делается на левый клик мыши. Я научу Также нам тебя сейчас хорошим дадут манерам. задание с вами защищаться. Это делается тоже достаточно просто. Это делается на букву Е латинскую. Если при этом Как еще ты смеешь нажимать проявлять левую неуважение? кнопку мыши, то мы можем контратаковать соперника. Как вы Как ты видите, мы смеешь проявлять благополучно неуважение? защищаемся с вами, не давая сопернику нанести удар. Господа, хватит. У нас есть общий враг, и он, похоже, недалеко. Королевский флот напал на нас и вынудил моих людей бежать. Мы сели на мель, а контрабандистов, с которыми мы должны были встретиться, взяли в плен. Мы с Шеем освободим их. Раненые на вас. Так, ну что ж, Пригодятся. сейчас мы получим с вами Бери. наше первое оружие. Испытаем его в бою. Сейчас как раз у нас будет
наша важная миссия с дополнительными задачами. Сейчас они у нас появятся. Будь осторожнейший. Вот видите, у нас Королевский флот будет появились ждать в левом, с левой стороны дополнительные задачи под миссией. Нам нужно с вами незаметно подобраться к британским часовым и всех их обезвредить. Забегу вперед, скажу, что нужно сделать так, чтобы индикатор внимания не загорелся У них нет красным шансов. и желтым цветом у солдат. И где Неплохо. твои Если он, дружки, если он крыса? сгорится, даже желтый, то, к сожалению, дополнительные задачи будут провалены у нас с вами. Поэтому, чтобы не загорелся у нас желтый индикатор, мы с вами должны не просто спрятаться в кустах, но и спрятать Скоро тебя группы солдат, по так чтобы кусочкам никто буду из собирать. дозорных не заметил. Плавненько перебираемся за некоторые другие к следующей жертве и убиваем ее. Также утаскиваем ее в кусты. Наш напарник тоже Ага, справляется вот и он. с этой задачей. Мы спасаем Спасибо. непосредственно одного из пленных контрабандистов и смотрим, кто же у нас остался в лагере. Так, ну что ж, у нас осталось всего 2 часовых в палатке и 1 караульный, который ходит по лагерю. Очень важно, чтобы данный караульный, который ходит у нас, не заметил нас. Так, мы забираемся повыше, чтобы найти точку обзора, и смотрим с нее вниз. Так, ну что ж, нам нужно сейчас убрать 2 караульных, так, чтобы часовой, ходящий по лагерю, нас не заметил. Для этого мы немножко с вами сейчас подождем, пока что он уйдет в правую сторону. Так, ну что ж, пришло время. Мы благополучно справляемся с 2 часовыми и идем за караульным. А делать это надо не спеша и не переходя на бег. Это очень важно, потому что во время бега компьютер, то есть враг, может нас заметить. Так, ну что ж, на берегу мы всех спасли. Теперь мы движемся к нашей следующей цели данного воспоминания. Это корабль. Там остались у нас в трюме очень много наших пленных товарищей, если так можно выразиться. Так, следующая наша цель будет с правого борта корабля. Нам нужно аккуратненько выкинуть его за борт. Тем мы благополучно справляемся. Так, ну что ж, двигаемся обратно в заднюю часть корабля. Вот, сейчас мы осмотримся повнимательнее. Так, ну что ж, на корабле у нас где-то 5 солдат. Один из них как раз является караульный, который ходит по палубе. Нам нужно сделать так, чтобы он прошел свой круг. И тогда мы сможем с вами полномерно одного за другим убить всех солдат, находящихся на корабле. Вот как вы видите, он сейчас идет к нам, завернет в правую сторону, посмотрит, что же там творится за бортом. Мы с вами подождем, пока что он осмотрит гигантские просторы данной игры. Так, ну что ж, он пошел в правую сторону, теперь мы благополучно можем с вами убивать солдат один за другим. Вот делаем это также не спеша, то есть делаем все шагом, чтобы нас никто не заметил. Очень аккуратно действуем. Остался у нас последний дозор, сейчас мы его убьем. Все, мы справились со своей задачей. Сейчас мы с вами освобождаем пленных и смотрим один из финальных роликов. Их я решил оставить вам. Трогательно. Возможно, от тебя все же есть польза, Шей. Кстати, о пользе. Думаю, им этот корабль больше ни к чему. Так, ну Это что ж, куча господа, дерьма? данное Если судно теперь хочешь, Шей, принадлежит забирай. нам, и мы с вами Я иду на являемся свой полноценными владельцами данного судна. Теперь мы с вами капитаны. Ты все слышал. Так, ну что Корабль ж, твой. берем штурвал и двигаемся к нашей следующей цели. Следующая наша цель кого ты это у слал нас с нами. наш союзный Не уверен корабль, насчет который их, называется Кречет. Но ты второй опытный Механик моряк братства управления после меня, не Шей. изменилось со времен К того тому же же, флаг. корабль не Все повредил. достаточно просто. Даже такую. Подъем парусов у нас осуществляется на кнопку вперед, то есть W.
Твоя личная наоборот, пока. Да. приборка парусов, Да, это нам слегка нужно покрасить, до пушки S-латинскую заменить. русскую. И будет. Это нам нужно для того, чтобы непосредственно не влететь при большом ветре Вполне в прилично скалы, для синемарии. куда снизу Приступим? айсберги. За дело, друг. На кнопку мыши на левую Не мы дорого. с вами стреляем. Из Потрепан, бортовых и кормовых. но на ходу. Вот. Называется Ну, и shift, Морриган. по-моему, если я не ошибаюсь, это у нас Морриган. маленький флюорин. Самая глупая фея, Так, ну что погубившая ж, мы с мир. вами практически торпеды. То, что тебе и надо. Поднимаем паруса все и движемся. Морриган — древняя Скорость. богиня. Нашим- Королева войны и целитель. Справа души павших Вы можете воинов. уже видеть, там завязался Идеально. бой. Рабочему пока что судно не потопили. Уже потопят его! Команда к бою Правой готова. кнопкой мыши мы сами прицеливаемся. Правой кнопкой и левой управляем. Они у нас действуют на кнопочку Shift. Это очень неудобно, когда основным залпом мы повредили корабль, а мы можем стрелять. Действуй, Шайн! Очень красивая картинка точного залпа. У нас с вами осталось всего 3 соперника. Я думаю, что проблем с ними у нас не будет. Судно не представляет Мой собой опасности кречет! для нас, если не ошибаюсь. Поэтому я думаю, что мы с вами очень быстро с ним справимся. Так, ну что ж, мы с вами заканчиваем свой сражение наше. Слышали, друзья? Шевалье нами Мы доволен. практически вообще не повреждены. Наш союзный корабль тоже наполовину цел. Так что все у нас хорошо. И куда же мы держим курс, Шей? Пора поговорить с учителем. Не находишь? Как мудро, капитан. Как мудро. Ну что ж, мы с вами смотрим последний ролик в данном воспоминании, который нас приглашает в прекрасный мир Assassin's Creed Rogue. А сейчас в конце миссии высветится непосредственно датчик воспоминаний, где отразится выполнение его на 100%. Как вы видите, часть первая и воспоминание аналогичное, тоже первое, пройдено на всех 100% синхронизации. Вот, миссия называется у нас «Откуда ветер дует», и с нее мы начнем как раз описание данной части. Надеюсь, вам поможет мой обзор, мое прохождение данной игры. Если какие-то будут вопросы, отписывайтесь в комментариях, ставьте лайки. И что ж, на этом я прощаюсь с вами. До скорой встречи. Пока.